Команда на подводной лодке должна работать как единый механизм. Когда ты погружаешься в воду и наблюдаешь за манометрами, всегда есть какое-то напряжение. Но вспоминая о том, насколько ответственные и надежные люди с тобой в команде, ты перестаешь волноваться. Наконец-то оказываешься под водой. Волны больше не качают лодку. Самое лучшее, что ты сейчас можешь сделать, то выпить чашечку горячего кофе.